У меня есть ряд раскладов, которые попросили в комментариях телезрители. И первый из них – состоится ли встреча воссоединения. Расклад будет небольшой, у нас будет 3 позиции. Видео всегда актуально в момент, когда вы его нашли и смотрите. Даже если оно записано много лет назад, вы его нашли на просторах интернета, и значит оно актуально для вас прямо сейчас. Итак, встреча с загаданным человеком, примирение, воссоединение, улучшение взаимоотношений. Все это мы рассматриваем в данном раскладе. Колода очень интересная, автор потрясающий, поэтому думаю, что особое удовольствие может доставить гадание на такой колоде. Вот такой красный у нее красивый блестящий край, вот такая рубашечка. Итак, первая карта покажет прошлое. Что привело к разлуке или текущей ситуации ваших взаимоотношений? Прошлое, да? Что привело к разлуке или текущей ситуации ваших отношений? Выбирайте лучше по первой карте свою позицию или смотрите все 3, чтобы понять, что подходит вам больше по описанию всей позиции. Итак, вообще, когда люди, вот особенно говорят, что вот, сбудется, не сбудется расклад, выбираете вы, работает ваше подсознание, мои дорогие. И вот это подсознание, оно у каждого человека знает все. Но наш мозг, он имеет, как сказать, мысли, да, он думает. А подсознание – это вот то, что там в глубине, да, в глубине вашего существа. И бывает такое, что мозг не может соединиться и получать информацию из глубины. А бывает, что может. И все зависит именно от вас. Я просто передатчик. Я считываю, что говорят карты. А вот вы смотрите видео, находите для себя подходящее, выбираете позицию. Итак, первый камень у нас будет чароид. Второй у нас горный хрусталь. И третий картинная яшма. Первая, вторая, третья позиции. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы начинаем с первой позиции. Остальные я пока убираю в сторону. Состоится ли встреча, воссоединение, примирение? Да, то есть вернется ли ситуация хороших взаимоотношений? Первый камень чароид. И первая карта, как вы помните, прошлое. Что привело к разлуке или текущей ситуации ваших отношений, какой бы она ни была. И мы здесь видим 6 кубков. Вообще на эти отношения всегда влияло прошлое. Вот смотрите, допустим, вы в отношениях, человек в отношениях, да? Но прошлое у каждого из вашей пары, да, есть ведь? Допустим, у человека была бывшая еще до этого. Или бывший. Человек не мог закрыть все моменты, связанные с теми отношениями. Допустим, вы встречались с мужчиной, у которого до этого был брак. Там жена, дети, все. Он развелся или расходился в тот момент, и на него влияло в итоге прошлое, которое давило на него нещадно. Ну, допустим, это бывшая жена. Звонила, писала, дергала, говорила, что он нужен детям, или что постоянно нужны деньги, или какая-то помощь, какие-то заботы. И вы просто не выдержали. Устроили ему скандал, и отношения треснули, да? То есть вот об этом примерно говорит 6 кубков. Постоянно напоминала о себе это прошлое. И также может быть еще. Допустим, у человека в прошлом была, ну не знаю, там великая любовь. Зафиксировался некий образ. Он не мог от этого образа отойти. Или она. И вам предъявлялось каждую минуту, что вы этому образу не соответствуете. Что вы такая, не такая, или такой, не такой, и не сякой, и вот так не делаете неправильно, и вот это все. В итоге вы что? Ну, не выдержали, естественно, не выдержали. И, ну, допустим, сами послали подальше этого человека, но теперь скучаете. Может быть, вы общались по интернету,
А у человека есть что-то из прошлого, да, что его цепляет, обратно тянет. Вы общались, человек пропал. И вы не понимаете, почему. А там прошлое, оно его цепляет. Прошлое отношение, прошлая женщина или прошлый мужчина. Ну, куда теперь деваться? Вот так случилось. Хорошо, теперь, значит, посмотрим настоящее. Какова сейчас ситуация или препятствие для встречи, для воссоединения? Или, может быть, что-то помогает, да? Двойка пентаклей. Вот качели идут сейчас. То есть человек-то, может, с вами не общается, или вы с ним, чья инициатива, я не знаю, или вас обоих, да? Но при этом идут качели и сомнения. А это вообще правильное было решение? Оно точно взвешенное? Может быть, я погорячился или я погорячилась, кто-то из вас думает. А второй, допустим, скучает, да? Типа, нет, это неправильно было, вернись. Также двойка пентаклей показывает некоторые игры. Ну, то есть человек может там, не знаю, даже если не общается, лайкать посты, просматривать истории, где-то мелькать. Или через друзей, там, допустим, друзья рассказывают общую информацию об этом человеке, или коллеги по работе. Ну, в любом случае, сейчас нестабильная ситуация, совершенно нестабильная. Ну и будущее, каковы перспективы встречи или воссоединения в будущем с этим человеком. И мы здесь видим 12-й аркан, повешенный. Он показывает, что ситуация длительное время будет в подвешенном состоянии. И человек не решается ни туда, ни сюда, не решается действовать, да? Поэтому нужен совет. Нужен совет, мои дорогие. Колесница. Вот колесница, она, знаете, что показывает? Некоторую с вашей стороны инициативу. Если это отношение на расстоянии, может вам приехать. Или хотя бы написать, позвонить. Ну, то есть общение на расстоянии, да. Если это отношение, что вы в одном и том же городе, а не в другом, ну, может быть, стоит настоять на встрече, позвонить, настоять на разговоре, написать сообщение. То есть, ну, какая-то хотя бы, что-то, какая-то весточка от вас, какой-то позыв от вас-то должен быть. И в итоге, вот если вы все-таки какую-то инициативу проявите, будет ли примирение между вами или встреча? Сразу же хорошая карта вышла, 8 пентаклей, которая показывает, что вот при должной работе над отношениями, при вашей некоторой хотя бы инициативе, конечно, вы начнете более-менее общаться, более-менее восстанавливаться будут ваши отношения. И, конечно, карта говорит уже о серьезных даже отношениях, о примирении, о том, что можно попробовать, да, проработать там какие-то вот эти прошлые вот эти взаимосвязи, и вот эти качели, да, и как-то попытаться быть ближе друг к другу. Понимаете? Но это время, и это действительно у вас сложность какая-то вот в этих отношениях. То есть, может быть, тот фактор, который из прошлого давит, он еще даже не устранен. И ведь такое вполне, может быть, и очень часто бывает, как таролог вам заявляю с более 20 лет стажем, что если у человека есть хвосты из прошлого, а они у большинства есть, особенно кому за 30, ничего ты с этим не сделаешь, оно отдает о себе знать, и нужно быть как-то терпимей в таких отношениях без критики, да? Ну, вот такой ответ по первому варианту. Хорошо. А мы идем дальше, к позиции номер 2. Вдруг вы вот себя в первой позиции не узнали, да? Ну, посмотрите вторую и третью тоже. Тут у нас горный хрусталь. И первая карта – прошлое. Что привело к разлуке или текущей ситуации, какой бы она ни была в ваших отношениях. И здесь мы видим туз кубков. Эмоции. Очень много эмоций. Вот первый вариант, что могу тут прокомментировать, да, по прошлому. Может быть, один из вас слишком любил. Бывает такое. Можно залюбить человека. Залюбить. То есть, когда ты все время рядом. Когда ты все время пишешь и звонишь. Я не говорю, что вы прям навязчивы были. Или к вам был человек навязчивый. Но, может быть, слишком проявляли чувства, да? Ну, бывает такое. Он к вам или вы к нему. Ну, как-то слишком много любви. Но может и другое быть по тузу кубков. Слишком много эмоций. В принципе, любых. В
принципе, разнообразных эмоций. То в смех, то слезы, мои дорогие. То мы кидаемся посудой, то мы орем на улице, то еще что-нибудь. Вот такие люди бывают по тузу кубков. Когда у них все эмоции через край. Это надоело потом, да? Также прошлое может показывать, такую сильную любовь, страсть, возвышенную любовь взаимную, чувства, исполнение желаний через эти отношения. И в итоге, что привело, да, к тому, что сейчас это, скорее всего, когда эти чувства начали, может быть, отходить, люди ожидали, что всегда будет страсть, любовь. Но это не может такого быть, да? Почему людям важно иметь общие интересы? Потому что страсть, она вспыхнула, потом погасла. Эмоции вот эти погасли. И что вы будете обсуждать? Футбол? Человек может быть ярым болельщиком, а вы терпеть не можете футбол. И что вы будете делать с этим? Или женщина, например, может сутками разговаривать про салоны красоты, а вы будете с ней разговаривать? Не каждый мужчина решится. Все-таки надо иметь общие интересы. А если их мало, люди начинают разочаровываться друг в друге после первой вспышки. Да? Хорошо, давайте посмотрим, что у вас в настоящем. Что же в настоящем? Какова сейчас ситуация? Или, может быть, есть препятствия для встречи? Или вообще что? Что происходит? Тройка жезлов. Вот, кстати, может быть, люди-то начинают думать, а какие же у нас общие интересы, да? А как мы можем пообщаться поближе? То есть каждый из вас тянется ко второму. И здесь видно взаимность. Тройка жезлов – это взаимность. Это когда люди могут поставить новые цели для отношений, начать заново, общаться. И каждый из вас этого хочет, значит, у вас есть чувства друг к другу, и они до сих пор остались. Может, первая вспышка и прошла, но я еще раз говорю, важно найти общий интерес, да? Может, вы его найдете, и вы уже хотите это сделать, вы уже, может быть, и даже нашли. И тогда надо общаться, надо дружить, надо восстанавливать взаимоотношения. И, естественно, потом вы создадите крепкий союз. К этому все идет. Я не знаю, вот сейчас будущее какое покажут карты, но к этому все идет, мои дорогие. Давайте посмотрим будущее. Каковы перспективы встречи или воссоединения в ближайшем будущем? Шестерка мечей. Хорошие перспективы. Выход из трудностей. Решение проблем. И, возможно, совместная дорога. Да и тройка жезлов, кстати, об этом тоже говорит. Совместное путешествие, совместная дорога, совместный переезд. Или поездка друг к другу. Встреча по шестерке мечей тоже чаще всего как поездка друг к другу, да, или совместная поездка, путешествие. Шестерка мечей также показывает перспективы на то, чтобы решить большинство проблем этих отношений, чтобы понять друг друга, чтобы избавиться от врагов, может быть, даже. И быть спокойней. Это очень спокойная карта. Она всегда говорит о том, что у человека внутри что-то как-то утряслось, что-то как-то стабилизировалось. Он наконец-то успокоил себя. И у него нет такой трясучки в руках, да, там, или он не звонит уже по 100 раз в день, а понимает, когда можно, когда нельзя и так далее. Вот такой ответ у нас по второй позиции. Здесь все ясно, здесь все будет хорошо. Третья позиция. Картинная яшма. И первая карта – прошлое. Что привело к разлуке или текущей ситуации, какой бы она ни была. И здесь мы видим семерку мечей. Семерка мечей – это вранье, обман, предательство, как удар, как нож в спину или как это называется. Или даже человек один украл у другого что-нибудь. Деньги там, не знаю, попросил в долг и не отдал. То есть карта действительно, в этом плане не очень. В плане прошлого и отношений, да. Конечно, это из-под тишка что-то нехорошее. Допустим, вы общались, не знаю, там, женщина общалась с мужчиной, и он все это время ей не рассказывал о том, что он женат. Или о том, что он
был женат, развелся, и у него 3 детей. Или о том, что он там, не знаю, болен чем-нибудь. Или безработный. Или ну, что угодно другое. У него нет, как это называется, гражданства, да, только вид на жительство. И что его можно подозревать в корыстных целях. Да чего угодно можно скрывать. Я видела, когда люди скрывали всякие штуки о себе. Кредиты, например, ужасные долги, банкротство, что угодно. Вот у меня был случай, клиентка обратилась, она до конца не знала, что молодой человек, который уже собирается на ней жениться, банкрот. Если бы он женился, она бы прикурила, мои дорогие, конкретно. Она бы за него платила все деньги вместе с ним. И учитывая, что товарищ не больно рвется работать, она бы работала на него годами. Будьте внимательны. Лучше раскрыть обман вовремя, да, чем не раскрыть его. И вот карта-то и показывает, что почему у вас пришли сложности, да, или там разрыв, или еще что-то. Ну же, у кого-то из вас уличили явно во вранье. Кто-то кому-то точно не доверяет. Давайте посмотрим настоящее. Какова сейчас ситуация или препятствия для встречи. Еще по 7 мечей вас могли обманом развести, да? Ну, тогда тут интрига закручена, то есть со стороны врагов. Итак, какова сейчас ситуация? Или препятствие, может, есть для встречи, или еще что? Императрица. На ситуацию сегодня и сейчас влияет какая-то женщина, которая очень важна в этой ситуации. Допустим, ваш партнер не сказал, что он женат, вы его во вранье уличили, расстались с ним, но вы очень скучаете. И думаете, а вдруг он разведется? И тут у нас в текущей ситуации препятствие для встречи в виде женщины. Теперь очень сложно сделать вывод, что он так уж разведется, да? С другой стороны, может, это мать партнера. Если вы женщина, гадаете на мужчину, тут все понятно. А если вы мужчина и гадаете на женщину? Императрицей может быть ее к вам расположение. Ну, то есть, если у вас нет другой женщины, вдруг она вас подозревает, да, не доверяет. Но если у вас нет другой женщины, это может быть ее к вам даже любовь, расположение и желание быть с вами. Тогда никаких препятствий нет, а скорее взаимные чувства. А вот если вы женщина, да, тут проблемка. Тут явно есть какая-то важная особа, которая, конкретно так влияет на эту ситуацию. Поэтому давайте посмотрим будущее. Будущее. Каковы перспективы встречи или воссоединения, примирения, восстановления, не знаю, как угодно. Королева мечей. Она как была, так и есть. Да? То есть карта четко подтверждает, что если вы гадаете на мужчину, егоная, ихний, егоный, да, коклеты, тубаретка. Короче, его дама не даст вам быть вместе. Или будет всегда вам врагом лютым, который будет магичить, там, делать гадости, подставлять, интриги закручивать. В общем, есть за ним хвост. Если вы мужчина и гадаете на женщину, характер у нее не очень. Сразу говорю, она в вас заинтересована, она может проявлять к вам чувства, но характер не очень. И как вам поступить? Давайте посмотрим. То есть, да, вроде как вы можете снова быть в этих отношениях. То есть мы здесь видим мужскую руку с сигарой, которая держится за ее кресло, да? То есть вы можете быть с ней в отношениях. Но вот чем это закончится и как вы себя вести-то здесь? Звезда. Для мужчины совет данную даму считать звездой. Она на меньшее просто не согласна. И вот если вы будете считать ее звездой, то по 7 жезлов она все равно будет давать вам жару, мои дорогие мужчины. Здесь характерец, я вам так скажу. И да, она будет давать вам жару, но и отношения могут быть жаркие. То есть и страстные, и в то же время со скандалами. Потому что у нее дурацкий характер. Извините, но это так. Трудный характер. Если же вы женщина,
Там на королеве мечей все заканчивается. У вас будет постоянный враг для отношений, даже если вы помиритесь и сражаться с этим врагом. Даже эти карты об этом сказали. Ну, вот такой ответ у нас по третьей позиции, что да, вы можете помириться, восстановить отношения, встретиться, но при этом дама преследует вовсю. Вот. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Если видео понравилось, ставьте лайк, пишите комментарий. И до новых встреч!